Привет! Сегодня расскажу, как мы утепляли пол перед заливкой стяжки. Но сначала мы сделали перестенки на втором этаже с газоблока. Отделили гардеробную между детскими комнатами. Развели электрику. Пошпаклевали черновой шпаклевкой. Перестенок между детскими комнатами образует гардеробную. Мы решили полностью отказаться от шкафов, поэтому у каждого в комнате будет свой гардероб. Можно оставить так, как есть общую гардеробную, а можно поставить перестенок из гипсокартона. Как видно, что уже на полу лежит пенопласт из труда 5 см. Дальше будет разводка теплого пола. И заливаться будет стяжка. Мы также решили отказаться от батарей, поэтому теплый пол будет по всему дому. вход в гардеробную из второй детской комнаты. Все-таки мы планируем здесь сделать перестенок из гипсокартона. Из коридора второго этажа будет выход на крышу по выдвижной лестнице. На втором этаже там гудят работы. Показываю первое, что сделали. Значит, проводка уже. Уже со второго спущена. Канализация выведена. Это электрика под остров. Да. Там и перша під духовку друга перша і друга під духовку духовка і там у нас все під дверлю Угу. все під смеситель під мийку під смеситель а розмілчитель розмілчитель під мийку так і розмілчитель і Угу. а то що у нас то вода тут ще перестенок да хвост час, дальше ванна ни -и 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 вот сейчас и ванна. Да, там где ванна кино. А здесь еще перестенок ванна. на коридор. Там. Да. А, а это кино... основное ветвление раз... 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 на электрику. Разводка. Щиток. А, щиток здесь будет стоять. Еще здесь пенопласт не доделали. Тут тоже перестенок. Там комнатка маленькая будет. Уже делаем стяжку под теплый пол. Значит, рассказываю. Здесь, здесь у нас песок утрамбованный. Затем пенопласт 15-80 плотности. Затем будет вот такой пенопласт струдер. Разводка теплых полов и стяжка. Первый этаж уже сделали. Осталось тут развести теплый пол. конечно, тут еще у нас мусор везде, ну, рабочие процессы. Здесь камин. Туда вверх пойдет камин. Здесь окно, наверное, переделаем какая-то еще возможно. А может и ставим таким. Хотим такое большое поставить туда.